27 сентября по старому стилю, день воздвижения, смекая баба про капусту на воздвижение в день, у доброго мужика на воздвижение в день и пирог с капустой. Начинаются девичьи вечерки. Капустницы. Девушки в богатых уборах ходят с песнями из дома в дом рубить капусту. В каждом доме накрываются столы с закусками. Девушки, входя в дом, поздравляют хозяев с хорошим урожаем. Вечером юноши и девушки водят хороводы. Шуточные песни, прибаутки, озорные поговорки звучат в домах и на дворе. Приглашение на капустные вечерки с древних времен считалось знаком расположения, приязни. Отказаться от приглашения считалось знаком неуважения к хозяевам. Ой, дедуля, пришли капустные вечера. Пора нам капустку на зиму заготовить. Давай послать дочурку за подружками, кликай ее. Доча, Иду. иди приглашай подружек, пора капусту рубить. К нам наехали капустные вечера. На конях, на соболях, на лисицах, горностаях. Уж вы, кумушки, голубушки мои, вы придите поработать у меня, пособите мне капусту порубить, пособите-ка ее мне усолить. Для дорогого гостя и ворота, Настя. Эх, хозяюшка, выходи встречать, работнички идут. Здравствуй, хозяйка, помочь тебе пришли. Проходите, дорогие гости. Ах, какие на вас красивые одежды праздничные. Ну а теперь пора бы и за работу, капустку рубить. Вейся ты, вейся, капуста моя, вейся ты, вейся, виловая моя. Вечерной капустки, вечерной виловой, часто сильный дождик, как мне капустки не свиться, как мне виловой не свиваться. Развивайся ты, капустой, развивайся ты, вилой котишок, не женись ты, милый женишок, если женишься, покаешься, со мной, девица, расстанешься. Ну, капустку нарубили. Как теперь солить будем? По старинным рецептам. Что-то скучновато стало. Давайте прибаутки говорить. Ах ты, козонька, коза, и где же ты была? Я коней посла. А где кони? Николу увел. А где Никола? В клетку ушел. А где клетка? Вода подняла. А где вода? Быки выпили. А где быки? Крутые горы ушли. А может быть, вы нам частушки споете? Поем! В саду и в огороде Ваня наш ворон читал. И какое ему дело, кто капусту убирал. Я сижу, капусту ем, слезы распустила, потому что я сегодня тройку получила. Я могу капусту сквасить, от изделия не грущу. Приходите ко мне в гости, все капусту угощу. Ходит Катя между гряд, вытирает все подряд. Где капуста, где сорняк, не поймет она никак. А сказки-то вы знаете? Знаем! Ну тогда слушайте.
Жила-была бабка на краю речки, захотелось бабке искупаться в речке, и она купила новое мочало, эта сказка хороша. Давай ее сначала. Жила-была бабка на краю речки, захотелось бабке искупаться в речке, и она купила новое мочало, эта сказка хороша. Давай ее сначала. Жила-была бабка на краю речки, захотелось бабке искупаться в речке, и она купила новое мочало, эта сказка хороша. Давай ее сначала. Ну уж нет. Ну что ж, пришло время и сказки. Загадки загадывать. Расселась барыня на грядке, одета в шумные шелка. Мы для нее готовим катки и крупную соль полмешка. Что это? Капуста. Правильно. За кудрявых холок лесу из норки поволок, на ощупь очень гладкая, на вкус как сахар сладкая. Что это? Морковь. Правильно. Я вырос на грядке. Характер мой не сладкий. Куда ни приду, всегда слез доведу. Что это? Лук. Правильно. А пословиц-то вы знаете? Знаем. Рано пах паши, урожай хороши. Дождик вымочит, а солнце высушит. Весна красна цветами, а осень пирогами. Холод и сентябрь, да сыт. В огороде не скучаем, значит будем с урожаем. А теперь пришло время и поиграть. Игра называется «Сиди, сиди, Яша». Сиди, сиди, Яша, ты забава наша. Погрызи орехи для своей потехи. Свои руки положи, имя правильно скажи. Даша. Правильно. Ну что ж, поработали, повеселились, а теперь можно и чай попить.